команд КВН в Юрмале. Друзья, встречайте гордость места, девчонки из Житомира. Добрый вечер, уважаемые дорогие друзья большим удовольствием сегодня мы здесь, на этой чудесной сцене. Но я думаю, красота красотой дополнится, и мы ничем не испортим этот коллектив чудесный, который был до нас. А также мы хотим поприветствовать сегодня всех вас бурными вашими же аплодисментами. Пожелать удачи и большое спасибо, что сегодня вы в своей душе несете любовь к красоте, любовь к нашему городу, и большой-большой гуманизм. Вы умеете помочь людям, которым сейчас очень грустно. Я думаю, что скоро им станет нормально и весело. Спасибо вам за все. Девчонки из Житомира, для вас и для Богдана и для всех звезд сегодня. Тамила, Виктория. Ягодка опять. Марин, понимаешь, у нас здесь модельное агентство, и у всех должно быть 90, 60, 90. Правильно, это мой размер по диагонали. <связывая> Друзья, я, конечно, много в жизни не видела, но это... Много в жизни видела медсестра в военкомате. <связывая> Давай. Если любовь — это море, то мы — морские звезды, Итак, шейпинг, бодибилдинг, секс, тупо-секс. Маринка, понимаешь, <сёк> здесь такое мероприятие, <сёк> ну, в общем, нам нужно показать самое лучшее, что у нас есть. Ну, правильно, а я о чем? <сёк> у нас в городе это самое лучшее, что есть. <сёк> вот Танил, ты что ты отворачиваешься? Иди сюда. Скажи, пожалуйста, у тебя лично дети есть? У меня? Да. У меня? А вы знаете, а у меня как у сборной России по футболу? Это как? Моментов много. Реализация хромает. Дорогие мужчины, если у женщины болит голова, ну поймите, она же тоже человек. Предложите ей пиво. Что, впрочем, есть вещи, в которых мужчина вообще не прав. В чем конкретно он бывает не прав? В принципе. Нормально. У женщины особый склад ума. Но этот склад никто не охраняет. На женщину внимательно смотри. Мозг украшает женщин. Изнутри. Да. Кто разгадать нашу логику сможет? Пап, не понять, да нам собственно тоже У женской логики так получается Мысли и действия соотношаются Пусть нас поддержат в зале все дамы Ачности в женщинах нету, ни грамма Парни, нам нужно всего, ничего Много не надо нам Нам надо все Женская память 2 гигабайта Часть занимают разные сайты 10% и шмотки, а все остальное со свадьбы фотки. Тут выбирает, там выбирает, кофточка с телом не совпадает. Много мучного, мало диеты, Просто у кофточки выхода нет. Если любовь это море, то мы знаю, что сегодня наша главная задача это нести радость людям. Ваша главная задача нести меня сегодня на фуршет. Да нести. Дорогие уважаемые друзья, сейчас новости нашего женского бутика. Бабулька, торгующая семечками на Московской, инстинктивно поворачивая голову за солнцем. Дорогие женщины, специально для всех нас. Лечение женских проблем лазером. Лазер Моисеевич. Телефон 067. -701. Эти и другие новости нашего женского бутика сейчас прозвучат вашему вниманию. Итак, новости Житомира. Кадровые перестановки президент своим указом призначил нового голову Чацкого. Музыка. Новости политики. Те, кто голосовал на прошлых выборах мэра Зашелудченко, староверы. Скандал. На свадьбе главы райдерш администрации невесту выкупали за бюджетные деньги. Проститутка на новой развязке часы в панике. Она не знает, где стать. Продолжаем новости. Половина жителей села Левков сидит, а другая половина их охраняет. В том же Левкове центр села напрямую зависит от расположения бочки с пивом. рубрике «Перестарались». Фирма «Визаж» застеклила балкон в драмтеатре. <звы> Владельцы житомирских ласощей уже много лет ведут свой спор. Так у кого же из них должно слипнуться? <звы> Между прочим, семьи алкоголиков не распадаются, а расползаются. Ой, вчера такое было. Подвыпившая женщина спасла житомирский РОВД от скуки. Серьезно, обращение. Уважаемые родители Сергея Зверева, вы больше такого не делаете. клинике Багира не приняли собаку только потому, что она не состоит в лекарняной кассе. Реклама. Ганделек Баба Бабаира историческое место. Тут спилось три поколения житомирян. И в конце нашего выступления мы расскажем, что такое старческий оргазм. Это когда получил пенсию, а за квартиру уже кто-то заплатил. Дорогие друзья, это были новости нашего женского бутика. Да, это правда. О, кого я вижу? Ха -ха. Кого я вижу с гитарой? Кого я вижу, дорогие друзья? Познакомьтесь, это моя дочь, идим мы с ней одинаково. Да, только я бережу, Ну как там поживает наш кормилец? Холодильник, что ли? Очень смешно. <laughs> Стараюсь. Ты играй давай, старается она. Дорогие друзья, сейчас самая актуальная тема, вообще, которая волнует, сильно волнует и очень волнует все прогрессивное человечество и Украину. Это тема Европейской интеграции и находчивости вот таких замечательных людей, уважаемые дамы и господа, Евросоюзу посвящается. Шумит сильно, да? Таких женщин еще не, не такая техника заводилась. Зона. Шумит. Зона, чтобы навсегда сюда войти. Зона, шенгенская зона, Накалю я визу на груди. Мы здесь все в опасности, родная. Может, не увижу. Я друзей. В ресторанах здесь баланду варят это мелочь. Из испанских и немецких овощей. Овощи в Европе неспокойно. И смотрящим там у них поляк был, а сейчас дочак, еврокомиссары из Брюсселя. Тратят весь на Грецию общак. Зона, шенгенская зона. Все равно союз как ни крути. Зона, шенгенская зона. Тяжелее выйти, чем войти. Дед-пенсионер считал мгновение уже на и гулять, Но пришла малява из Брюсселя, Должен он лет десять домотать. В Монте-Карло пейте и гуляйте, Там на кризис тупо наплевать, Чеки на Берлин все посылайте, Меркель все равно за все башлять. Если вы боитесь жить на зоне, Занимайтесь дружно карате. Ну а если вас прижмут налоги, Я вас спрячу в зоне декольте. Эйрбас летит над еврозоной, Нет свободных мест и нет проблем. Передачу он привез к вам в зону. Это передача КВН. Спасибо, друзья! Очень редко полный набор. Полный набор, все нет всей зоны. ли еще будет. Риночка! После такой песни это будет наш последний фестиваль. Последний фестиваль? Ты что, не знаешь? Последний фестиваль у меня был в Юрмале. В номере у команды КВН «Махачкалинские бродяги. Там еще был Леня Ермольник, ну ты же знаешь. Так я его спасла от грязного сексуального домогательства. Как? Передумала. Если любовь, Поэтому... Что покажу? Корпоратив... Здесь в зале, между прочим, сидит принц. И он должен выбрать себе суженую. Принц, зачем вам суженая? Вы возьмите расширенную. <связывая> У меня столько дополнительных функций, как в машине лжи. На 6 килограмм. Но ничего не о, знаю На свидание о, к принцу иду я, ой, да. я, я А ты все с собой взяла? Ну, конечно, все А помаду? А -а. Помаду? Как пинцет, кошелек и иголка Нитки, браслет, запасные колготки Как сюда въезд и везла от лодки Ключ подъезда, ключ от квартиры Ключ на 15, на 24 Ключи от подвала и кабинета Ок, светичка, посмотрим, что там Лепак, типа, трава, телефон, страховка Салфетки, часы, для кого-то морковка Ладно, кредит, карачок, визитка, машины диски А вот и хомяк, окно, карандаш, сигареты и жвачки Крем для лица, аспирина, полпачки Фото Армена, очижу штаны Парни, какого-то летного 20 Ручка, платок, кошелек, невидимка Тени, кольца, с бродопитом, картинка машинка, что он производит цитрамон и Так и стало в темном фильме. Главный женский секрет, сумочки наши лишние лет, по порядок не живет там никто. Сегодня прекрасный конкурс. Такие красавицы на сцене были. Вот, пожалуйста, стоят, есть тут вот, дорогие мужчины. Ну, вы потеряли дух авантюризма, ну... Но... Ну, конечно. Вы перестали делать большие и красивые глупости. Вы перестали лазить в окна к любимым женщинам. А я вчера, слушай, как дура, до четырех утра проторчала в окне Чайный месяц, май, Владимир Михайлович. Что же это а, такое дело? Мы пошли не простые девчонки, Все на месте, но что-то не так. И пускай говорят нам мальчонки, Что у нас в голове говорится. Но мы боремся с Лерлитом, Но здесь мы едим, что хотим. Но позволим можем себе мясо птицы, потому что у нас есть кивин. Вы обязаны здесь быть смешными, мои деньги потратить не зря. Сам Просто, понял? Yeah. Спасибо, друзья, за то, что вы есть. Спасибо огромное.